В воскресенье мы с коллегами поехали на рыбалку, село Вишенки, это под Киевом. Примерно в 18-19 часов вечера, недалеко от нас, метров примерно 100, проплывала лодка с людьми, с пассажирами. Мы обратили внимание, непонятное движение лодки было. То есть она как бы шла, выполняла непонятные маневры, после чего она перевернулась. Мы с ребятами ну, даже не успели там собрать там ну, смотать свои там снасти и сразу кинулись ну, на помощь людей, потому что э, они повылетали с лодки, вот и ну, начали там за друг друга цепляться, вот мы быстро буквально там секунд 10 мы подъехали к ним и начали доставать, в первую очередь мы начали доставать детей Потом женщин, потом потом мужчин достали. Там была довольно таки большая глубина, больше 10 метров. То есть ситуация, как ну, у людей могла там возникнуть паника, там некоторые не, не умели плавать. Поэтому, ну там все, ну кто мог, кто не, как бы, ну неизвестно, схватились бы нет. Просто ну, мы приехали очень быстро, они еще даже ну не поняли, что случилось. Это был день день ДВБ, наш выходной были на рыбалке, вот так вот получилось такое мероприятие. Поехали в гости к своим друзьям. Они живут в Золоче. Пошли на речку, сели в лодку, все загрузились и поехали обратно плавать. И как-то так получилось, что мы набрали сильно большую скорость, и лодка перевернулась в один момент. И мы все наклонились и упали в воду все вместе. Ну, паника у всех началась, испугались. Нахлебался немножко и тримался наверху. Ребята подплыли. И еще была одна и лодка. Еще одна надо. лодка была, да. Одна подплыла резинка, угу. то есть зацепили ее за крюк, и лодку, получается, нос торчал один, все, лодка вся шутанула. Ее за нос зацепили, вытащили на берег. Может, сыграл фактор, что, может, у нас было 6 человек там. У нас одно большое желание ребятам сказать большое спасибо, то что они нам реально помогли, как, как никто. Ну да, у нас 31 число, это второй день рождения, да, наш, будем отмечать.